Здравствуйте, с вами Оскар Деток, и сегодня я покажу, как делать самолетик, который высоко летает. Смотрите, вам нужен такой лист бумаги, и вы его должны согнуть пополам. Вам надо, чтобы все было ровно. Видите? Вот так надо согнуть. Потом вы его разворачиваете. И вот эти два верхних конца вы берете и вот так сгинаете. У нас выходит два вот таких треугольника. Ну, можно сказать, один большой. И вы вот этот один большой треугольник берете и вот так сгинаете. Видите? И вот в этом треугольнике надо вот эти взять два конца. Соединяйте их где-то, ну, чтобы был снизу еще один треугольник. Видите? И теперь вот этот нижний кончик вам нужно вот сюда его загнуть, чтобы он очень крепко держал эти концы. Потом берете и вот так сворачиваете. Видите? Вот так надо, чтобы было. Потом берете вот этот угол, складываете. Видите, что у нас выходит. Теперь это так же само. И сейчас мы продемонстрируем, как он летает. Вы потом раскрываете эти крылья и вот так кидаете. Смотрите. Видите? Он ровно полетел. Хорошо полетел. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Если вам понравилось это видео, пишите в комментариях. Пока-пока!